Следующая композиция — это наша обработка песни, которая называется «Улетай на крыльях ветра», из оперы «Князь Игорь». «Скоро не больница». Надо сказать, что опера «Князь Игорь» — это настоящий долгострой музыки. Александр Бородин почти 18 лет писал эту оперу. Она была исполнена до первой постановки оперы, эта песня, в рамках бесплатной музыкальной школы. Стала настолько популярной и в Европе, и в России, что послужила хорошей рекламой для самой оперы. И сразу два издателя предложили выкупить права на оперу. И Александр Бородин заключил контракт с одним из издателей, получив внушительный гонорар, но в скором времени умер, и оперу завершают Глазунов и Римский-Корсаков. Надо еще также сказать, что не только музыка, но и все слова к опере также были написаны Александром Бородиным. Но писал он это медленно, от случая к случаю, в связи с тем, что основной род деятельности у него все-таки был химия, наука, и, вероятно, он все-таки писал только в то время, когда был болен и сидел дома.